Я пустой, прикройте! И возобновить охрану контейнера. Команда уничтожила врага. Не, он где-то здесь. Ой, бля! Там их двое просто. Один с одного окна, другой с другого. Я только сейчас понял. Один враг еще жив. На каком окне остался? Да вот, я хуй знает, налево. Ты на каком убил, блядь, долбоёб? Я никого не убивал. Здесь мне на парковке, бля, не изнасиловать. Ты дронишь. Нет, А. я на парковке. Ой, блядь, здесь Клэш. Клэш Рояль. Да, Клэш Рояль. Ой, а я с тебя контрю, блядь, у меня же номад. Ой, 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 а что ж ты будешь делать, блядь, теперь? Она пытается мне электрошокить, тварь. Ебать, ты бы видел ее злое лицо. А! Бля, у меня война с тачанкой. Что тут? Ай-ай-ай. Ай, блядь, шоком бьют. Отсоси, блядь. Отсоси. Давай, засоси на этом говне. Ты меня война схватишь? Ты можешь отметить? А как ты передо мной, чувак? С чем тебе притор? Я... Блядь, а как отвечать, подожди? А, вот, наверное? Да, вот здесь она, блядь. Она... Вот тут. Блядь, да ты сука! Живых только один противник. Анальная присадка, блядь, там. Блядь, как это называлось-то, блядь? Анальная иллюзия, блядь. Игорь, пойдем со мной в спауне это лежать. Сразу вспоминаю, блядь, анекдот. Начинался вроде проходила как-то мама Григория. Ой, блядь. Блядь. Дальше вы поняли, блядь. В принципе, ответ только что... Продолжение анекдота только что прозвучало, блядь, в ваших наушниках. Пиздец, ясно, нахуй просто. Они на улице, что ли? Да, на улице. Меня убили, по крайней мере, блядь. Ой, пиздец, какой-то нахуй. Чего? Блядь. Ай, блядь, нихуя. Площадка обнаружена. Шивер Бурл, блядь. Ой. Да блядь! Дело не в том, что ты украл, а у кого ты украл. Да ни у кого. Этот никто. Джон Уик. Я так же стреляюсь. Нахуя ты что сделал, тварь? Сквозь текстуру убил. Блядь. Что за... Не дайте врагу возобновить процесс захвата. Не дайте врагу захватить контейнер. Страха нет! навык? Долбоёб. Я паническая атака. Ты долбоёб. Я паническая атака. Ты долбоёб. Я паническая атака. долбоёб. Заткнулся нахуй сейчас быстро. Ты долбоёб. Потом не рассердился, нахуй, у тебя есть шанс, блядь, все исправить. Кто? Мне говоришь, сейчас ты хочешь, чтобы я... А, вот всё. Гражданский убит. Классика просто, блядь. Ебать. Ты не уважаешь шутки про маму, я не понял. Блядь, элитка Блэкбирда — это лев против. Это лев за, блядь. Нихуя себе! Пострелял по одному и сквозь стену попал по другому, блядь. Вы потеряли а я убил его хотя бы? Один противник жив. Мы чё... Мы друг друга убили, ебать. Come to me and plant, please! Верните деактиватор. Откуда? Сверху, Жив сверху. один оперативник. А он, я думаю, больше туда не придет. Внизу Вы нашли уже. деактиватор. Все оперативники.
лови репорт. За шо, за шо? Не надо репорт, не надо. Извиняюсь. Осуждаю. Осуждаю. Готовьте оборону. Репорт Охраняйте не надо. гражданского. Лови мою газу. Кого взять, блядь? Маму. Мама, я не хочу умирать. Ну, в принципе, все правильно. Так хотите? Там чувак снизу будет. Да, естественно. На нахуй! На нахуй. Наказал меня. Он каленый. А с кем перестреливается чувак? Камеру посмотри слева. Один враг еще жив. Бля, ебать, как красиво. Чисто, блядь, Активатор. ясно, блядь. Жив один оперативник. Стой там, типа, нахуя заебал, реально нормально. Мы играем во что, ты знаешь, во что это? Ладно, все, молчу, ебашь, не убери, сосал. У него дробовик, кстати, блядь, право окно, блин. Право окно есть. Да нет, это долбоёб. Куда допускать его? Он забавный сидит, по-моему. Ну, за этой. Да, это не там, слева. Подожди, иди нахуй, мне нужен. Блядь, Саша, я тебе слева. Слева. Спусти нахуй, слева от меня. Да, тихо, блядь. Не понял. Прощай, братан. Ты жив? Да блядь! Ты даун, может возьмешь нормального оперативника? А что не так? А что с этим нет? Ну сейчас ты отсосешь, вот что с этим. Нет, я сейчас возьму дровоик и тупо буду... Произошел дабстеп. Страха нет. Ай, ножка, прикрой, блядь, прикрой! Ты где? Кто, сука, блядь? Все, меня... Да прикройте, долбоебы, бесполезные черти, собаки, бомжи, блядь, дети, Я тебя не собаки, мог люди. прикрыть, тварь! Передо мной, блядь, пидорас, вот этот вот Тэтчер, бля, ебаный. Просто встал меня за бодиблочь, вот тебя нахуй разъебали из-за него. Противник обнаружил хим-контейнер. Дегенерат, блядь. Блять. А! Блядь! Да сука! Жив один оперативник. Да, бля! Блядь, нет. Да ёбаный рот, это такой пиздец, блядь! Эри, где? Да, блядь, наверху. Не, у Эллы говно отдача, все-таки пиздец. Она была нормальной, блядь, я недавно играл. Они опять все что ли ебали, блядь? Что у нее руки дрожат, нахуй. Я буду играться со своими камерами. Один оперативник.